20 ноября в Москве состоялся некий очень важный для любителей подобного развлечения бой между российским и американскими спортсменами, которые выступают в боях без правил. И в конце этого боя на арену вышел Путин, который присутствовал на этом зрелище и, собственно говоря, попытался произнести некую речь о том, что он очень признателен нашему бойцу, который победил, и что, в общем, вообще это в наших традициях побеждать, и мы в очередной раз победим, и сделаем это еще неоднократно. И в интернете появились ролики выступления Путина, его этого восшествия на ринг, в ходе которого слышен какие-то звуки со стороны публики. Эти звуки очень трудно распознать, возможно, там действительно слышится некий свист, но интересно здесь другое. Интересна та реакция публики в интернете, которая крайне далека от боев без правил, крайне далека от подобной спортивной проблематики, но здесь эта публика увидела некий знак свыше. То есть в этом ролике был обнаружен в виде этого свиста некий анонимный народ, который подтвердил лучшие опасения нашей либеральной общественности о том, что Путин уже никому не нравится. Важно зафиксировать, что самостоятельно такое решение принять никто не может. То есть никто не хочет говорить: мне не нравится Путин, я буду голосовать против него, это мое решение. Всем нужно для того, чтобы снять с себя ответственность, некую анонимную, темную народную массу, которая уже свистит. Это напоминает известный советский анекдот о том, что уже началось по всей стране про военного еврея и какого-то там пьяницу, который полез бить еврея после того, как однажды его ударил этот военный, и, значит, его спрашивают на суде: зачем вы избили еврея? Я решил, что раз товарищ военный посмотрел на часы, а потом ударил, это все, значит, восстание по всему государству. Вот так и здесь у нас. Причем этот случай не уникальный. Недавно была аналогичная ситуация, когда люди пошли на выступление Охлобыстина, которое тогда считалось политическим, на это его знаменитое выступление в Лужниках. И там тоже туда пришло огромное количество завсегдатаев живого журнала, Твиттера, Фейсбука. И потом все дружно взяли и написали, что, вы знаете, народ поддерживает Охлобыстина. Я там видел очень много людей, они его внимательно слушали и конспектировали. И из этого сделали вывод, что, собственно говоря, вот такие радикально-консервативные идеи, как у Вани, они пользуются популярностью в народе. То есть все пришли посмотреть не столько на Охлобыстина, сколько на вот этот анонимный народ, который потом разбежался по своим блогам, и начал радостно писать, собственно говоря, вот этом воображаемом присутствии народа при этом политическом или псевдополитическом событии. И вот здесь мы видим ту же самую историю, которая затем начала усиливаться с этим освистанным или неосвистанным Путиным. Усиливаться она начала после того, как, опять же, те же самые люди начали говорить: вот посмотрите, а вот запись Путина, которую показали по телевидению спустя несколько часов, и здесь свист уже убран, а потом Путина вообще вырезали. То есть народ свистит, а власти скрывают. И тем самым это подтверждает нашу правоту дважды. Да? То есть сначала мы расслышали свист, потом свист исчез, потом исчез Путин, и тем самым мы точно знаем, что народ уже в полном составе выступает против Путина. Я хотел бы здесь подчеркнуть этот мотив, да, что я не могу самостоятельно принимать никакого политического решения. Мне для того, чтобы его принять, нужно, чтобы за моей спиной стояла вот эта серая масса и меня направляла, да, и я показываю на нее пальцем, говорю: вот видите, все то, что мы с вами проговаривали в московском пабе «Джон Дон», все правда, все до последнего слова. Вот народ подтверждает, народ свистит, народ, он может либо безмолвствовать, либо свистеть, но всегда в нашу пользу. Вот. И это показывает, что вот такие авторитарные, даже можно сказать тоталитарные черты, они очень глубоко укоренены в российском обществе, гораздо глубже, чем мы думаем об этом традиционно. Потому что, по сути, даже для интеллигенции либеральной некое политическое решение, политический тезис оформляется в рамках сигнала, который идет вот от этого анонимного народного большинства, или народного антипутинского фронта, вот вниз, да, и после этого мы сидим и разгадываем те сигналы, которые нам
были посланы от этого какого-то, от этой массы. И мы напоминаем таких римских прорицателей, гаруспиков, которые гадали по внутренностям животным. Вот мы препарируем эту серую массу и находим там недовольство народное. И это, конечно, очень печально для меня, потому что мне симпатичны некоторые либертарианские идеи, и понятно, что вот эта логика анонимной легитимации твоих собственных политических идей за счет воображаемого концепта народа, она бессмысленна, ну и безответственная, по сути дела. То есть это путь к такой политической инфантильности. Если вам не нравится тот или иной политик, да, то вы должны об этом заявлять от своего лица, не скрываясь за чьи-то маски.